ритмы, одни только ритмы, бесконечное множество ритмов. Их биение, гружение, течение и пересечение и противоборство. Вся вселенная скопище ритмов, грандиозная ярмарка ритмов, их пристанище, форум, арена. Мы живем на космической ярмарке ритмов. Мы наполнены ими, пронизаны ими, мы просто напичканы ими. Мы и сами Окружение космической пыли. Мы, Мы малые, малые ритмы вселенной. Сейчас на сцену выйдут самые маленькие участники. Ансамбль барабанщиков «Ритмы плюс». Ансамбль был основан Сергеем Яковлевичем Стамбликом под патронажем Петровской школы в 2003 году как составная часть фольклорного ансамбля «Варпусы», что в переводе означает Целью ансамбля является научить детей свободно музицировать на барабанах и других ударных инструментах, подарить возможность почувствовать себя настоящими музыкантами, даже не имея музыкального образования. Сегодня руководителем ансамбля является Салтыкова Елена Викторовна, молодой педагог, продолжающий традиции основателя ансамбля. В каждом маленьком ребенке, и в мальчишке, и в девчонке, есть по 200 грамм взрывчатки или даже полкило. Должен он бежать и прыгать, все хватать, ногами двигать, а иначе он взорвется, трак баба и нет его. Предлагаем вашему вниманию яркий номер городской просто разрывают пространство своей энергией. Спасибо, ребята, за ваши новые.